Добрый день, дорогие стрельцы! Добро пожаловать на мой канал. И это ваш гороскоп на весну 2026 года. Да, друзья, присаживайтесь поудобнее. Будем планировать с вами апрель, май и июнь 2026 года, потому что астрономическая весна у нас длится с 20 марта по 21 июня в этом году. Это общий гороскоп, но я буду рассказывать информацию отдельно для каждой декады, в том числе, потому что есть специфика прохождения каждой декады в своего периода. И да, вы можете смотреть как по Солнцу, так и по асценденту. И если вы смотрите по Солнцу, то стрельцы первой декады — это все те, кто родился в ноябре. Стрельцы второй декады, если вы родились с 1 по 10 декабря. И стрельцы третьей декады, если вы родились с 11 декабря и до знака зодиака Козерог. Если вы смотрите по асценденту, тогда 30 градусов знака Стрельца делите на 3 равных отрезка. И если ваш асцендент попадает с 1 по 10 градус, это первая декада. Если с 11 по 20 градус, это вторая декада. Если с 21 по 30 градус, тогда вы третья декада Стрельца по асценденту. Ну что, дорогие, готовы? Поехали. И у нас, пожалуй, уже начался апрель, достаточно яркий, мощный, напряженный. Не могу сказать, что он легкий и расслабленный, потому что ваш управитель Юпитер находится сейчас в квадратуре с Солнцем, а это спорные моменты, которые бьют по самолюбию. И здесь момент такой, что стрельцы второй декады по большей части это чувствуют, потому что еще во второй декаде Стрельца идет Лилит с 21 марта. Она перешла во вторую декаду Стрельца и будет в ней находиться всю весну. И лишь 21 июня Лилит перейдет в третью декаду знака Стрелец. Поэтому стрельцы второй декады сейчас весной у вас все ваши действия, вот если вот так вот коротко, да, и обобщенно на всю весну, то все ваши действия этой весной до конца июня будут сопровождаться страхами. Могу ли я, хочу ли я, не могу ли я, достойно, недостойно. Потому что Лилит, когда в знаке Стрельца, это история того, что мы всегда боимся своего успеха, мы боимся претензий к нам, мы боимся испорченной репутации, мы боимся оказаться хуже, чем мы есть на самом деле. И здесь на самом-то деле нужно подумать о своих волнениях на эту тему. Конечно же, очень сильно история будет волновать реализованных людей, кто пытается реализоваться. У нереализованных, как правило, это всегда какие-то такие претензии, споры к кому-то. Потому что тот человек, который куда-то стремится, всегда считает, что он недостаточно хорош и как-то это изменяет. И да, на эту весну у стрельцов второй декады большие, достаточно яркие, успешные горизонты. И если можно сказать, что апрель здесь такой более юпитерианский, потому что Юпитер во второй декаде рака делает аспект, он хоть и кармический стрельцам второй декады, на момент расширения хочется стать таким стрельцом, хочется стать собой, хочется стать ярким, интересным, классным, то есть получить такой масштаб своей личности, начать жить полной грудью, да, дышать полной грудью, начать жить как хочется, но здесь нужен масштаб деятельности. Не получится на всех тех же самых энергиях идти дальше. Вот если апрель вы включите как раз-таки на таких мощных, интересных аспектах Юпитера, то есть пойдете в масштабирование, если это в работе, то здесь возможны командировки, знания иностранных языков, общение с другими людьми, которые статусом повыше, знаниями побольше, компетенциями интереснее и ярче, опять же, да. Нужно эту историю очень хорошо понимать. История продуктивности в этом апреле у стрельцов второй декады очень хорошая. Либо же можно потратить, особенно начало апреля, на ссоры, скандалы, конфликты и тому подобное. И тогда, если стрельцы второй декады, вот апрель так мощно включится в свою жизнь, тогда уже май и июнь будут очень продуктивными, потому что Сатурн из первой декады Овна переходит во вторую декаду Овна, а все, что находится в Овне, гармонично влияет на знак Стрельца. Поэтому здесь, стрельцы второй декады, у вас все это перейдет в продуктивность в мае и в
июне. Если говорить про первую декаду Стрельца, и вы спросите меня логично и разумно, Женя, почему ты не начала с первой декады? Потому что у Стрельцов первой декады, во-первых, сейчас в апреле Сатурн идет по первой декаде Овна, а это продуктивность, это четкие действия, это желание работать, желание зарабатывать, иметь новый социальный статус. Там же и Нептун в гармоничном аспекте, который говорит, нужно сделать какие-то новые позитивные события в семье, в своей жизни, какие-то яркие события. Нептун здесь либо дает счастливые моменты в вашей жизни, в вашей семье, в вашей работе, профессионализме, и особенно если вы творческий человек, то есть если вы работаете с Нептуном, это творчество, это музыка, это различный нептунианский бизнес, фармацевтика, это продажи в том числе каких-то предметов искусства, культуры, тем не понимаете, да, все, что связано с Нептуном. Хороший аспект в апреле у стрельцов первой декады подготавливать документы к иммиграции, к такому интересному переезду в том числе. Выход замуж, брак тоже хорош в апреле, потому что на самом-то деле до 26 апреля 2026 года очень хорошие на это аспекты, и Нептун, и Сатурн вместе идут, и это аспект, когда и мы счастливо, и продуктивно будем вместе жить. Поэтому, стрельцы, первой декады у вас, конечно же, здесь скажу, что план максимум. Еще пока не трясет, потому что 26 апреля 2026 года у нас Уран переходит в первый градус Близнецы. А это прямая оппозиция Солнцу Стрельцов первой декады. И вот здесь, дорогие Стрельцы первой декады, если вы в феврале, в марте, в апреле ничего в своей жизни продуктивного не сделали, то есть не получили социальный статус, в своей жизни не пришли к каким-то таким новым семейным интересным вопросам, решением вопросов, да, здесь же еще и кармические узлы идут по первой декаде Девы и рыб, а значит, это прям кармические вопросики стрельцам первой декады. Кто вы, что вы хотите в своей жизни сделать, куда вы идете, кем вы хотите стать, когда вырастете, неважно, сколько вам лет, потому что эта история у нас и в 30, и в 40, и в 50, и в 60 у меня есть клиенты, которые начинают жить заново. И это хорошо. Это нормально. Уровень жизни у нас сейчас все-таки позволяет, и медицина расти и развиваться в любом возрасте. Было бы желание. Так вот, у стрельцов первой декады до 27 июля 2026 года кармические узлы будут задавать такой четкий кармический вопрос. А правда ли ты стрелец? А правда ли ты молодец? Стремительный, яркий, активный, с карьерой, с действием? Горит ли в тебе твой огонь? И это вопросик до конца июля, дорогие стрельцы первой декады. Но в конце апреля Уран у нас меняет знак и делает оппозицию Солнцу Стрельцов первой декады, либо же асценденту первой декады. И эта история про то, что жизнь начнется просто качелями и с резкой амплитудой очень быстро. У меня на эту тему есть большое видео «Уран в Близнецах». В конце ролика я прикреплю, посмотрите, что же там может такого случиться, как будет влиять, и в ближайшие 3 года Уран будет влиять на стрельцов первой декады, следующие 3 года на стрельцов второй декады, и следом за ним стрельцы третьей декады, а Уран движется вперед и назад. То есть вот такая история. Аспекты обычно 2 года плюс-минус двигаются туда и обратно. Поэтому понимаете, если в вашей жизни начнутся резкие изменения, резкие колебания, здесь нужно такую историю очень хорошо увидеть и понять, что разрушается все прошлое, старое, либо же тактика ваша уже не действенна в новом времени, потому что у нас апрель вообще такой месяц трансформации. Если вы, дорогие стрельцы, видели название этого видео, то у нас весна изменений. Связана она, как правило, с Ураном, который меняет знак. Поменяются наши соцсети, связи, коммуникации. Мы прекрасно понимаем все вопросики, которые сейчас происходят. Люди теряют контакты, люди теряют клиентов, люди теряют связи, уверенности в завтрашнем дне, в образовании, в логистике, да.
И эта история в видео на самом-то деле подробнее рассказала, поэтому откройте, посмотрите, как изменится наша жизнь за этот год. Мы этому не очень рады, но нас не спрашивают. И да, стрельцы третьей декады, сейчас вы меня спросите, а что у вас? Дорогие стрельцы третьей декады, скажу, что у вас в этом апреле. Я, видите, не могу сказать, что у вас этот апрель, он какой-то бурный, мощный. Стрельцы третьей декады вообще-то весь и январь, и февраль, и 2025 год, вторую его половину, просто очень сильно устали от Нептуна с Сатурном, которые находились в третьей декаде знака Рыбы. Поэтому здесь я могу сказать, что какое-то некое спокойствие приходит, но опять же сейчас на первую неделю апреля и вторую у нас Юпитер, ваш управитель, в квадратуре с Солнцем еще всю следующую неделю. А это вопросики, которые отголоски прошлых решений. Хочется кому-то что-то доказать. Здесь главное не завязать новые конфликты, потому что они будут достаточно эмоциональные, но их нужно заканчивать, потому что здесь еще у нас доходит следующую буквально неделю апреля. Это Марс выходит из третьей декады Рыб, который в соединении с Меркурием, с Нептуном и с Сатурном, который в Овне. То есть это вопросики коммуникации, которые были у нас с февраля, когда у нас еще вот этот Меркурий был не ретроградный, да, как раз-таки вот февральские вопросы, февраль-март, они остались стрельцам третьей декады на апрель. И здесь нужно, конечно же, их очень хорошо решить. Напишите, дорогие, как у вас прошло полнолуние 2 апреля. Был ли этот день для вас потрясающий, интересный, радостный? Получилось ли решить очень много вопросов каких-нибудь, которые очень сильно раздражали, потому что на момент полнолуния у нас Венера была в квадратуре с Плутоном, и эта история такая очень мощная, финансовая. Поэтому здесь, дорогие, понимайте, держитесь, не сдавайтесь, и надо двигаться вперед. И если мы говорим вообще про апрель, из таких мощных событий до того, как Уран поменяет знак, у нас 17 апреля новолуние. Новолуние в Овне. Кто почувствует это новолуние, это будет на самом-то деле очень мощный лунный цикл. Можно сейчас сказать, вот начало апреля, то есть мы решаем февральско-мартовские вопросы. И вот мы сейчас вот буквально неделя и еще одна, мы их решим максимум 20-21 апреля. И да, 17 апреля у нас новолуние в Овне. Продлится этот лунный цикл до 16-17 мая. Все зависит от того, в какой части планеты мы живем, в западной или восточной, в каком полушарии. И да, прочувствуют эту историю очень хорошо через соединение вообще аспектов планет. Стрельцы первой декады. У вас здесь моменты социальный статус, все то, что говорила с Сатурном, да, связано. Здесь действие, работа, карьера, движение вперед в профессиональном плане, в личной жизни тоже очень много хороших событий можно к себе в жизнь подтянуть. Поэтому могу сказать, что стрельцы первой декады для вас этот лунный цикл с 17 апреля по 16 мая, он будет либо продуктивным, активным, деятельным, либо же он будет агрессивным. Но опять же, здесь даже Сатурн находится в гармоничном аспекте к стрельцам первой декады. И все, что связано с Сатурном, это приобретение недвижимости, это приобретение в том числе автомобиля, продажа недвижимости автомобиля. Это хорошие события в семье, это прекрасная история с обучением, это прекрасная история семейных событий, приятных и радостных, вопросы с эмиграцией, вопросы переезда. Очень хорошая, продуктивная история, но это должно быть все построено на стабильности. История, когда я все продам и уеду, уйду в закат, они не котируются. У стрельцов первой декады все должно быть максимально на фундаменте и на стабильности. Собственно, Сатурн сейчас эту весну идет по первой декаде Овна, и здесь нужно, конечно же, стрельцам первой декады максимально стабильно, продуктивно браться за работу, которую раньше не хотелось делать, а сейчас появились силы, мотивация, мощь. Делайте. Стрельцы второй декады, у вас этот лунный цикл пройдет, скорее всего, в переживаниях.
в переживаниях, что у вас не получится, в переживаниях, что вы недостаточно хороши. И здесь нужно таки очень хорошо понимать, что на фоне своих волнений не нужно создавать какие-то непонятные коммуникации, не нужно, наоборот, создавать каких-то ссор, скандал, потому что с 22 апреля начнет складываться аспект Юпитера в квадратуре с Нептуном, с Меркурием, Марсом, Сатурном и Нептуном в том числе. Поэтому здесь, дорогие, смотрите, такой момент, когда можно очень сильно поругаться, такой достаточно конфликтный. Конец апреля будет у стрельцов второй декады. Здесь постарайтесь не уходить в конфликты, максимально урегулировать. Конечно же, очень хорошо перейдет в судебное разбирательство, заседание, но опять же могу сказать, что Юпитер у нас вообще в принципе будет достаточно напряженным и в мае, поэтому здесь было бы очень хорошо не затягивать эту историю, потому что все-таки Юпитер это гармоничная планета, она добродушная по сравнению с другими планетами. И здесь, конечно же, на таких аспектах желательно очень хорошо в продуктивность, в работу, в карьеру вкладываться. И даже если связи, контакты будут потеряны, договариваться максимально. Стрельцы третьей декады, конец апреля у вас. Я не могу сказать, что это будет какой-то сложный, очень сильно период, но опять же, здесь нужно таки договариваться, здесь нужно таки не уходить в эмоциональные качели, потому что очень сильно захочется уйти в такое депрессивное состояние, особенно если вот вы посмотрели гороскопы и услышали, что Женя сказала, надо, все у нас получится, но при всем при этом ничего не делая, вопросы не решатся сами. Не решатся они сами. Я вот тоже хочу, чтобы как-то вот они быстренько урегулировались. Но жизнь говорит нам, что только наши голова и руки и все решают сами, понимаете? Поэтому здесь только свои действия. Завершайте сложные вопросы, которые тянулись далеко с зимы, и будет хорошо. И да, сейчас не обязательно прилетит, что я мало говорю про третью декаду стрельцов, потому что у вас на самом-то деле конец апреля и май, начало мая, здесь только продуктивные, четкие действия для движения вперед, либо же это череда конфликтов. То есть конец апреля и начало мая, либо вы конфликтуете, либо вы урегулируете эти конфликты, решаете вопросы, да, терпение на ноль, усталость, слабость некая определенная. И хочется сказать, как мне все это надоело. Но, дорогие, я хочу сказать, что вы справитесь, у вас все получится, поборов свои страхи, что у вас не получится, что вы недостойны, все у вас нормально, вы достойны, вы молодцы. Просто чрезмерное нахождение Сатурна и Нептуна в третьей декаде рыб реально приводит к такому состоянию усталости, отсутствия мотивации, такая лень, депрессивное состояние, ничего не хочется делать. Но опять же, как только вы перешагнете в свою вот такую новую жизнь и решите двигаться вперед, тогда у вас все станет сразу хорошо, потрясающе, прекрасно. Понимаете, о чем я говорю? Но пока не доделаны старые дела, не получится идти в новое. И да, если мы говорим про май, в самом его начале, 1 мая, у нас полнолуние. Полнолуние в Скорпионе. Хочется сказать такой прекрасный, такой легкий денек, но Луна в Скорпионе, Солнце с Луной в квадратуре с Плутоном. Мощная конфигурация, которая, кстати, между прочим, будет хорошо влиять на стрельцов первой декады. На стрельцов второй декады эта история будет влиять через Лилит. То есть делайте как можно больше, будьте продуктивными, решайте вопросы, двигайтесь в своей карьере, в работе. То есть принимайте как можно больше действий и убирайте все то, с чем вы не согласны. А стрельцы третьей декады в этот день у вас максимальная коммуникация, потому что здесь из третьей декады Овна Меркурий, который заканчивает аспект с Юпитером. Здесь решение вопросов путем переговоров.
переговоров, договориться путем решения каких-то нестандартных задач, причем быстро. Можно быть оратором, но опять же, Юпитер вот заканчивает аспект напряженный с Меркурием, и эта история, когда если мы чрезмерно переборщим с ораторством, то мы можем испортить свою репутацию. Поэтому здесь постарайтесь не портить свою репутацию в конце апреля, в начале мая, стрельцы третьей декады. Репутация вам еще очень сильно пригодится, потому что у нас с 30 июня Юпитер меняет знак, переходит в знак Льва, а это для всех стрельцов вообще очень классно. И идем дальше. Май. У нас первая неделя мая, управитель ваш Юпитер находится в квадратуре с Марсом, и эта история такая очень сильно, мощно конфликтная. Поэтому еще раз предостерегаю стрельцов и первой, и второй, и третьей декады, не будьте конфликтными. Плюсом у нас еще в начале мая, с самого полнолуния, Венера встала в оппозицию с Лилит. Поэтому здесь еще и будьте аккуратны весь май с вашими финансами, дорогие стрельцы, и первой, и второй декады. Вообще Венера у нас с конца апреля перешла в знак Близнецы. Это такая неустойчивая, нестабильная позиция. Плюсом она у нас еще задевает Лилит в оппозиции, которая находится в Стрельце. И это история проблемных отношений у стрельцов вообще всех декад. Потому что проблемных вопросов в отношении, когда захочется конфликтовать, спорить, говорить, что кто-то где-то не прав и тому подобное. И если вот сейчас в начале мая начать конфликты, скандалы в отношениях, то получится их все решить только в июне. Понимаете, я о чем говорю? То есть это может быть месяц затяжного конфликта, который на секундочку с новолуния 16-17 мая у нас Венера становится в квадратуру, то есть выходя из знака Близнецы, она становится в квадратуру с Нептуном и следом с Сатурном. То есть эта история с 17 по 27 мая Венера в квадратуре с Нептуном. Это история мошеннических историй, когда мы реально получаемся в такое депрессивное состояние по поводу финансов, да, то есть мы обманулись, и следом запускается аспект с Сатурном, это с 27 мая по 6 июня. Но специфика аспекта у Сатурна продлится еще неделю, потому что если у Юпитера начинает работать аспект до того, как он сложился, то у Сатурна аспекта уже нет. Но последствия, медленные последствия остаются еще на неделю, на две, а то и месяц. Поэтому здесь после Нептуна, после того, как мы где-то очаровались и потом разочаровались, приходит аспект Сатурна в конце мая, а это история жестких выходов из иллюзий, когда розовые очки бьются стеклами внутрь, когда наши вроде как иллюзии превратились в наш долг. Поэтому здесь, дорогие, будьте аккуратны с финансами в этом мае. Захочется подумать, что где-то мы очень сильно богаты, а в конце мая, в начале июня окажется, что мы всем должны. Будьте с этим аккуратны. Будьте аккуратны в отношениях стрельцы и первой, и второй, и третьей декады, потому что Венера с Лилит в аспектах и задевает вообще каждую декаду стрельцов. И здесь момент того, что мы как будто устали от своих отношений, а Венера, когда в близнецах, это хочется легкости, уйти в закат, захочется как-то вот ни за что не отвечать, быть свободными, потому что у нас же Уран менял знак в соединении с Венерой. И эта история, когда нам захочется максимальной легкости и свободной в отношениях, захочется сказать, что я вот все с тобой больше жить не хочу, неважно, мужчина это или женщина. И здесь история того, что этот конфликт будет длиться, то есть в конце мая у нас будут такие иллюзорные истории, кому-то захочется пойти в измены, в гуляние, в какую-то романтику, которую почему-то в отношениях мы не хотели создавать, а где-то там она получается сразу такая интересная и классная, и зазывающая. Но опять же вспоминаем следом аспект Венера в квадратуре с Сатурном, а это всегда жесткие реалии жизни, которые мы не любим. Вот мы это не любим, меня не любят за то, что я про это говорю, но выход из конфликта будет только
в середины июня, когда Венера соединится с Юпитером. То есть две гармоничные планеты будут, в принципе, без аспектов напряженных. И только тогда получится уладить конфликт. Понимаете, о чем вопрос? Захочется ли вот так вот тратить столько времени? Да, естественно, вы меня сейчас спросите. Покупки, вложения, во что инвестировать. Очень хорошая такая тема, которая у нас идет вообще в принципе, да. Сразу забегаю вперед, с 26 апреля 2026 года все покупки должны быть максимально просчитаны, максимально продуманы, потому что Венера, когда в соединении с Ураном, нам хочется отлететь, нам хочется потратить на какой-то проект, на какое-то вложение, куда-то очень сильно много быстро и резко вот так вложить. И не могу вам сказать, что это окупится, потому что все, что находится в соединении с Ураном, имеет эффект неожиданный. Это может быть как супер-вау, если в вашей натальной карте Уран напряженный, и вы к этому напряжению привыкли, или же он супер гармоничный, и вы вообще, в принципе, всегда считаете на аспекте Урана «удача ко мне пришла». Понимаете, здесь люди все с разными сформированными навыками, неважно, одного вы знака зодиака, декады, и даже Солнце у вас в одном и том же градусе, но живете вы в разных широтах, родились в разное время, и событийная сетка домов совершенно по-разному на вас влияет. Понимаете, о чем я говорю? Это общий гороскоп. Лично, естественно, это на консультациях по вашему персональному времени. Кстати, если у вас есть вопрос, оставляйте в комментариях свою дату, время, место рождения и вопросы. Я в режиме свободного времени. Его, к сожалению, становится все меньше и меньше, но я все равно стараюсь отвечать на вопросы, которые очень сильно волнуют. И у нас в 2026 году будет очень много вопросов, которые будут нас волновать, и стрельцов в том числе. И, кстати, если не смотрели прогноз на 2026 год, в конце этого видео прикреплю, посмотрите. И да, поэтому все финансы, вложения денег и принятые решения, они должны быть четко продуманы на стабильности. И Сатурн перешел в знак Овн, а значит здесь без стабильности, без четких, планомерных, продуманных решений не получится достичь того успеха, тех заработать денег, которые вы хотите, без стабильности. То есть вложиться в какую-то резко, вы ничего про это не знаете, криптовалюту, такая себе история. Резко в один день уволиться с обеспеченной работы, которая вас хорошо обеспечивает, сказать, мне надоело, я хочу быть блогером, так себе идея, вот прям так себе идея, понимаете? Если вы хотите нечто новое, делайте это параллельно с вашей деятельностью, и у вас должны быть еще оставаться средства для того, чтобы, если ваш проект не получится, чтобы не остаться с пустыми карманами. Потому что 2026 год– это не легкий радужный год, 2027 год– это не легкий и радужный год, а 2028 год– это год глобального международного экономического кризиса, дорогие. И нам к этому времени нужно максимально подготовиться. И на благо все эти 2 года, 2026 и 2027 год, Сатурн делает гармоничный аспект стрельцам. Здесь главное не бояться, не тормозить, не вкладываться в какую-то иллюзорную историю и четко понимать, что вы хотите. Приобрести недвижимость, тогда работаем. Работаем четко, планомерно, откладываем. Вы хотите приобрести себе автомобиль, тоже интересная история. Но у стрельцов первой декады эта история начнет быть нестабильной с 26 апреля, потому что Уран будет делать оппозицию, а это какие-то возможные поломки с автомобилями, понимаете? И эта история потихоньку будет влиять на каждую декаду стрельцов. Я уже говорила ранее. И да, все только четкое, планомерное. С 26 апреля 100% только так. То есть не получится вот это, я хочу сейчас просто куда-то вложить. Нет. Этого делать не надо. Почему? Потому что не хочется никому оставаться без средств к существованию. Понимаете, о чем я говорю? И да, у нас 16-17 мая запускается новый лунный цикл. Он у нас продлится до 15 июня. Это новолуние в Тельце, которое просит от нас в прямом смысле стабильности, движению к комфортной жизни, движению к своей реализации. Вот здесь начинается максимальная турбулентность, о которой я, собственно, и говорила. Конец мая и начало июня у нас максимально турбулентный, где нам, стрельцы первой, второй и третьей декады, не нужно вкладываться в нестабильные истории, уходить из отношений, за какой-то иллюзорной истории. Нужно решать
конфликты дома, в своих отношениях. Понимаете, о чем я говорю? С финансами точно так же. И тогда июнь, могу смело сказать, с 6 июня Венера соединяется с Юпитером, и эта история будет очень такая гармоничная, когда захочется уладить, решить конфликт, пойти на контакт. Здесь и покупки уже такие более продуктивные, нацелены наперед, на будущее. То есть если захочется в что-то такое интересное вкладываться, дорогие стрельцы, могу сказать, что смело вот сейчас тут у меня аспекты прям идут, до 12 июня. Почему? Потому что следом у нас идет Венера, отходит от Юпитера и переходит в знак Льва 13 июня и становится в оппозицию с Плутоном. Когда у нас какие-то моменты, мы чувствуем в себе внутреннюю силу, нам хочется либо выйти на больший конфликт, да, либо нам хочется, наоборот, такую мощную, сильную сцепку с реальностью, с будущим иметь. Опять же, хочу сказать, вот эта неделя, получается, она вторая и третья, да, то есть первая неделя июня однозначно, здесь никаких резких движений, все максимально стабильно. И с 6 июня, с 5-6 хорошее время уладить конфликты до 12. В финансах понять, что же вы хотите, дорогие мои любимые стрельцы, все-таки там будет буквально такой маленький запасик прочности, да, спокойствия, я бы это так сказала, потому что потом все-таки придет такое активное время решений, время действий. Юпитер еще не будет в напряженном аспекте с Плутоном, он с 21 июня становится в оппозицию. Если вы смотрели мой гороскоп на осень 2025 года, я там четко говорила, что у нас тогда уже была репетиция в ноябре 2025 года, Юпитер в оппозиции с Плутоном. Кого заденет этот аспект? Ну, вообще очень сильно и максимально стрельцов первой декады, когда конец июня и весь июль, и первую половину августа будет внутреннее желание, ощущение зарабатывать больше, потому что это аспект, хоть и напряженный, но аспект очень больших денег, но он легко, естественно, не дастся. Поэтому здесь, конечно же, история того, что вам хочется двигаться вперед, зарабатываться, что в своей жизни захочется нового сделать. Да? И вот здесь как раз-таки с 21 июня жизнь у стрельцов первой декады начнет максимально активно ускоряться. Не могу сказать, что она у вас была и легкая, и беззаботная вот всю вот эту весну, да, но в июне начнется еще больше. Это как новый уровень, это как новая жизнь, это как новые финансы. Здесь эту историю нужно понимать. На стрельцы второй декады вы почувствуете, конечно, в конце июня облегчение. Лилит ушла, это прекрасно, это замечательно, но Сатурн весь июнь во второй декаде Овна, а это вопросы, которые никуда не денутся, то есть это вторая половина мая, июнь, июль и август 2026 года у стрельцов второй декады приобретение недвижимости, стабильная работа, повышение себя в профессионализме, в карьере, в статусе. И здесь, дорогие, понимаете, что вы все-таки будете вкладывать. Все те, кто ждет легкое и беззаботное лето полным отдыха, я его тоже жду, но оно таким не будет. Поэтому если у вас план в своей жизни улучшить финансы, свою составляющую жизни, то конец июня начинается вот эта мощная история движения вперед. Стрельцы третьей декады. 21 июня у нас Лилит переходит в третью декаду Стрельца. И здесь, вот понимаете, все то, что я вам говорила, вы можете, делайте активно, включайтесь, потому что могу сказать, что и ваш управитель Юпитер со второй половины мая и весь июнь будет идти до 30 июня по третьей декады знак Рак. И эта история, хоть и кармичная, но для стрельцов третьей декады будет работать. Это как раз-таки расширение ваших качеств, ваших лучших качеств. То есть здесь сделайте упор на профессионализм, сделайте ставку на карьеру. Все-таки у нас Юпитер идет по знаку Рака, и здесь и в семейных историях тоже будут изменения. Гармонично, опять же, если вы в эту историю пойдете. Мой гороскоп может быть просто красивой сказкой для вас, если вы ничего не делаете. А если все
все-таки вложиться в свою жизнь и все, что связано с Юпитером, начать развивать. То есть Юпитер – это масштаб своей личности, повышение в карьере, улучшение изменения и качества жизни, улучшение в семейной жизни, в имущественных вопросах. И здесь, дорогие, закладывайте свои такие мощные фундаменты и кирпичики, потому что у нас с весны 2027 года Сатурн переходит в третью декаду знака Стрельца, и начинается движение в недвижимость, профессионализм, движение, все то, что я говорю на лето 2026 года для Стрельцов второй декады. Вся эта история будет работать со Стрельцами третьей декады, но уже весной 2027 года. А сейчас у вас такой полет, движение вперед, в рост, продуктивность, оно такое не обремененное еще аспектами Сатурна, понимаете, я о чем говорю. И да, если говорить про конец июня, он у нас тоже очень сильный. 30 июня Юпитер, ваш управитель, меняет знак, переходит к знаку Льва, и начинается такое очень активное, продуктивное вообще. Это уже такой не кармический аспект, когда подсознание нам говорит, надо действовать, и мы интуитивно включаемся в свою жизнь. Здесь уже прям аспект. И вот если на этом аспекте мы не внедряемся и не подключаемся, и не делаем жизнь еще ярче и интереснее, стрельцы первой, второй, третьей декады, тогда вот этот шанс, который говорят, удача, случай, счастливый случай, вы его просто потеряете. Поэтому здесь включайте все свои лучшие истории, дорогие стрельцы, первой декады с 30 июня, потому что Юпитер меняет знак. 30 июня у нас Меркурий в соединении с Юпитером разворачивается в ретроградное движение. Поэтому все те вопросы, о которых вы не договорились, не решили, не смогли, не справились, стрельцы третьей и второй декады, здесь, конечно же, у вас еще будет июль до 21 июля решение всех прошлых вопросов. У стрельцов второй декады это недвижимость, у стрельцов третьей декады это свое развитие, профессионализм, рост карьеры, регулирование всех споров, скандалов, конфликтов. Но опять же, при должной продуктивности это будет очень хорошее движение вперед. Поэтому стремитесь в свое будущее. Вот такой гороскоп, дорогие стрельцы. Я надеюсь, вам стало понятно, что эта весна сделана для того, чтобы вы изменились в лучшую сторону. Убрали из себя весь этот мусор сомнений, который есть. Убрали всю свою лень. Включили продуктивность, потому что Сатурн из Овна говорит вам делайте. И даже будет легко идти работа, за которую вы раньше боялись браться, и вам ее делать не хотелось, вам было страшно. А теперь у вас все силы. Меняйтесь, убирайте все лишнее из своей жизни, меняйте тактику, потому что за эту весну мир изменится очень сильно. И стрельцы, как социальный знак, хорошо социализированы, вы очень сильно это прочувствуете. Поэтому здесь, мои дорогие, включайтесь в эту жизнь, чтобы быть максимально на плаву, решайте свои вопросы путем продуктивности, да, путем честности в финансах, в отношениях, в работе, в карьере. Нарабатывайте свои лучшие качества и включайтесь в эту жизнь. У нас до 2028 года очень много дел, которые нужно успеть. Вот такой гороскоп. Если остались вопросы, пишите в комментариях. Я в режиме свободного времени на них отвечу. Увидимся с вами в следующем ролике. Пока-пока.